Да. Всем привет! Вы на канале Батя Сын. И один из плейлистов это дроны. Дроны, полеты. Поэтому все, кто в теме или все, кто хотят быть, можете посмотреть наши плейлисты. Вот, и давайте вместе как бы коллаборации, давайте общаться. Сейчас, извиняюсь, порывистый ветер. И вот у нас сейчас DJI Mavic Mini. Он не требует в Европе разрешения, так как он меньше 250 грамм, а именно 249 грамм. Но сейчас, как видите, по деревьям там идет шквалистый ветер. Сейчас мы находимся на живописном месте, таком как вот в Копорская крепость. Вот. И мы зашли в ров, в низину, где достаточно еще не ветрено. Но как только мы подходим, чуть-чуть начинаем поднимать, и на ваших глазах мы приложим запись дрона и так далее. То есть, как он себя сейчас будет вести на порывах. Вот, возможно, это будет последнее видео для этого дрона, но мы попробуем. Так что подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, там, что надо, в общем. Погнали. Давай обратный отсчет. 5, 4, 3, 2, 1. Надеюсь, не последний. Погнали. Ну что, пойдем назад. Там травка помягче. Там деревья Так, повыше. Кстати, давай, знаешь что? Давай, может быть, возьмем вот сюда, вот более вот в этот ракурс. И просто будем его сейчас гонять по высоте. Что он нам скажет? То есть пока пульт молчит, все молчит, у нас нету каких-то моментов, что он ругается. Так, отмена. Тоже батареечка чуть-чуть подсветит. Да. Энергозатратная вот эта система, кстати, с ветром. Батарея разряжается на раз. Слушай, ну уже у нас тут минут 10 она работает. И еще полакума. Так, поднимаем выше. Сейчас у нас в полете, где метраж? 5,5 метров. 5,5. 5,5 метров. Все окей. Так, поближе к нам возьмем. И делаем 7,5 метров. Ну вот сейчас как раз будут задувания, шквал. Так, видим, смотрите, деревья на фоне. Деревья, видите, на фоне? Просто ругаются, матерятся. Так, даем 10 метров. 9, 10. Ровно 10 метров. Ну, что я могу сказать? Пока он даже ничего не говорит. Даем 12, 13, 15 метров. Тишина. Но видно, как нестабильно. Ему уже приходится стабилизацию делать. Уже и видно, что его колбасит. Но на камере, на этой съемке мы не увидим, потому что трехосевая стабилизация плюс стабилизация винтами. Он максимально четкая, яркая картинка. То есть мы приложим это видео, оно будет параллельно идти с этими моментами. Вот сейчас, давай, кстати, для калибровки. У нас 10.45, 10.47, 10.50 на тайме видео с дрона. Вот, это будет как раз калибровка для того, чтобы мы могли запустить именно вторым кадром в экране. То есть второй экран будет включен. И вот сейчас я не смотрю совершенно туда, никуда, я смотрю на вас. Он стоит на точке на своей и сам выравнивается. Вот сейчас слышу порыв ветра, смотрит. Ну, он справляется, 15 метров. Так, ну что, Саня, дадим еще 5 метров? Ну, хотя, слышишь, рискнем. винты вообще никак. И его сносит. Да. Хотя программа не говорит, что сильный Программа ветер. не говорит. Давай, даю 16 метров. Спокойно. 17, 18, 19, 20 метров. Все, я слышу по винтам. Ему Максимальная очень тяжело. нагрузка. Все, снижение делаем, потому что я чувствую это. И ветер, все. Сильный ветер, дрон не может вернуться домой автоматически. А до этого еще было... Автоматически, то есть максимальная он нам показывает, что, ребята, все, снижайтесь. Если что, он не вернется сам. Ну вот, мы пришли, смотрите, на низкой высоте. То есть сейчас идет ветер.
вот по этой траве, вот рядом, то есть видно, нету ветра, да, есть сейчас, вот пошел ветер, вот, нету, все вот такие порывы идут, и его начинает сразу колбасить, и вот задувает. Под ним, конечно же, есть, вот под ним. Он поднимается. Вот, сонар сразу показывает, что проблема. Вот. Ну ладно, все. В общем, такая вот история. Давайте туда, пойдем хоть вниз посмотрим, что там под крепостью творится. Хотя везде колбаса идет. А ты что? Что? Я не выключаю. Давай сейчас попробуем спорт-режим и пройдем вдоль вот этого. Тут небольшая высота, то есть мы его, если даже крашнем, то он будет не сильный краш. Сейчас включаем спортивный режим. И его на всех парах будем сейчас делать какие-то... Ну да, когда он резкие тормоза делает, он может перевернуться. То есть на спортивном режиме я не рекомендую. Все, батарейка показывает, что у нас садится. Опа, блин, он сам поднимается, нифига. Да когда вот... Подожди, а что такое-то, алло? Зарядки сколько? Он хотел автоматически вернуться. Ну, он автоматически, там нужно отменять. Он автоматически. Зарядка 32%. Ну вот когда там же выскакивает это, подтвердить автоматическую посадку, Ну, возвращение домой, на домашнюю точку. И там, ну, если не нажать отмену, он начинает Делаем возвращаться. вывод, что, например, даже на таком легком дроне можно и летать, но искать места, искать где затишье, и что-то все равно выйдет. Вот мы сейчас реально хотели сверху, стали запускать с площадки, с парковки, и у нас это не получилось, потому что сразу же его стало там сигналы идти, что мы его потеряем и так далее, и вообще ветер. То есть мы спустились, здесь затишье, и хотя бы смогли как-то подлететь, например, там крепости снять какой-то вид. Вот. Ну, в общем, как-то так. Так, посадку он хочет. Но у нас 28%, сейчас еще, наверное, пролетим. Как его колбасит. Я ничего не трогаю. Это просто он сам возвращается на ту точку, на которой мы остановились. То есть сейчас у нас ловится сколько-то, 18 спутников он видит. Он показывает, какой разряд у меня аккумулятора. Он пытается сохранять точку на той, на которой у меня остановились пальцы. То есть, вот. Ладно, не будем его мучить, но хотя я рекомендую всегда разряжать его в ноль. Это для, скажем, более долгожить, как бы будут долго жить батареи. Вот. Ну ладно, сейчас мы не будем этим заниматься, потому что просто его посадим, вырубим, потому что он, бедняга, устал. Давай не опасно это сейчас, куда-то посадить надо вот так. Порбели капусту. Ну, вывод какой? Вот такой вот малыш. Смотрите, как работает у него DJI-овская трехосевая стабилизация. На спарке была двухосевая, здесь трехосевая. В трех осях вот здесь. Сейчас, если будем смотреть, у нас идет изображение и на экране 16:55. Это для тайминг для видео. То есть вот как я сейчас, вы видите, как я его шатаю. Вот я его шатаю в горизонте. Вот я его так шатаю. Вот его трясет всего. И как он будет на видео, то есть вы увидите, мы как раз вот в этот момент заснимем. Вот. Но это я сейчас руками делаю, вибрации.
Вот, ну, в общем, для плавного, вот я плавно делаю 17-24. Вот я делаю резко. Вот. Ну, в общем, за $550 такая игрушка с комплектом комбо. Не знаю, вам судить, дорого, недорого, но из того, что было, то есть технологии плюс цена, это, наверное, самое лучшее, что по нашему мнению было. Поэтому взяли попробовать. Вот. И, Саш, тебе понравилось вообще? Вообще, да. Ты вот это как бы определяемся, что уже на более дорогой, уже на какой-то. Ну, это, скорее всего, Mavic такой Pro. вариант как раз для вот тех, кто еще ни разу не держал пульт для дрона, самого дрона, еще ни разу не летал. Скорее всего, вот это самый лучший вариант для того, чтобы научиться вообще понять саму суть полета дронов. Вот мы более-менее набрались опыта, полетали на дроне, так сказать, освоили навык. И теперь мы можем взять спокойно, допустим, дрон, который требует, ну, больше навыков, чем изначально требует, вот, допустим, вот этот Mavic Mini. Поэтому те, кто еще ни разу не летал, советую сразу брать вот такой вот небольшой мини Mavic, чтобы хотя бы научиться летать на дроне, понять всю ее суть и все прелести. Да. Короче, вот такие у нас пирожки с котятами, ребята. На этом видео мы, наверное, прервем, но не закончим, потому что впереди нас ждут еще, наверное, веселые какие-то интересные приключения, путешествия, выходные. Вот. И погода будет нам сопутствовать. Поэтому будем плейлист выкладывать аккуратно. Уже наснимали достаточно материала для того, чтобы, например, и в зиму раз в 2 недели выходил какой-то панорамный хороший видеоролик. Или же можем разбить на части и там чуть ли не каждые 3 дня выставлять. Ну, посмотрим. В общем, ваши пожелания, комментарии мы примем с удовольствием и будем ждать. Вот. Пока всем спасибо и пока.